все. После зимней скудной пайки возликуй усталый взгляд. Над Исетью свердловчайки в легких платьицах летят. Смотрят дерзко, вольно, птичьи, ситец, шелк, атлас, шифон. Девы стереоскопичны сразу с четырех сторон. Пусть на позабытых кухнях свердловчайники кипят. Мир, товарищи, не рухнет, если девушки летят. Это для девушек, вот еще и для юношей. Ямбом, что ж, можно и ямбом. В стихотворении, где обворожен сладким ядом, прячет лицо в резиде юноша шмель, весь прекрасный, от головы и до ног, сердцем и мыслями страстный, в губы целует цветок, в рыльце целует и в зависть маленький тщательный шмель. Циник не сможет скрыть зависть. Карлик и фотомодель. Это ж трехдольник какой-то, скажет за ним резонер. Точно, не ям, но спокойно, страсти не важен размер. Сколько там верха и низа, важно ли тем, кто влюблен. Славлю, друзья, Диониса, славься и ты, Аполлон. И совсем коротенький для мальчиков, как обещал. В окошках темных огоньки то там мигнут, то здесь. А это курят мужики над речкой небес. О чем-то думают и так, молчат без всяких слов. Как будто ждут какой-то знак, какой-то верхний клев. Прозрачные легкие дымки, неразличима снасть. За вас, ребята, за деньки, что есть еще у нас. Спасибо.